Здравствуйте, добро пожаловать на канал Нагалина Jewelry. Меня зовут Елена, и я занимаюсь созданием украшений ручной работы. Сегодня хочу показать вам украшения, которые я сделала недавно. И, да, и, наверное, еще сделаю небольшой мастер-класс. Меня просили показать, как делать колечко. Вот я вот сделаю. Так, ну что, смотрите, украшения. Я показывала, начала делать жгутик-змейку, вот я его доделала. В общем, что тут было сделано? Тут взяла, это у меня была японская рубка, вот такая вот невероятно красивого цвета, винного. Вот, сделала я жгут-н-бели на 6 бисерин, вот. И вот прошлась еще тут вот такими бусинками из старого золота. Знаете, чтобы вот как-то уравновесить вот эту вот змейку. Потому что голова змеи и хвост, они из такого старого золота. И как-то вот мне хотелось что-то добавить еще. В общем, добавила вот этих вот бусинок. Это просто рондели. Дальше я этот жгутик немножко вот так вот перекрутила. Надела его на мемори проволоку. Потому что жгут-н-бели, он получается, видите, я его затягивать сильно не хотела, потому что это рубка, она хоть японская, но все равно она такая, как бы, короче, не хотела, чтобы она мне порвала нитку, вот, и как-то, если ее сильно затягивает, она немножко колом стоит. В общем, нужен был какой-то вот несущий элемент, короче, нужен был. Надела я его на мемори проволоку, сделала вот колечки вот с двух сторон, да, и вот этот жгутик просто подшила к этим колечкам. Просто подшила его к колечкам, чтобы он никуда не убегал, чтобы он не елозил. Вот так вот его перекрутила немного, подшила с другой стороны, и вот надела вот эти змейки. Вот смотрите, вот эти змеи, они так расстегивается, и вот здесь у нее нет никаких дырочек, то есть жгут не подошьешь. Знаете, для тех, говорю, кто вот не, с ними еще нет, они работали, ну или похожие какие-то застежки. Вот, то есть сюда нужно жгут вклеивать. Видите, я его просто вот вставила вот сюда. Вообще, когда я вот эти жгутики делаю, я их примеряю, чтобы они влазили нормально вот в головку и хвостик. Или кончик я плету потоньше, в общем, чтобы для той же цели, чтобы он туда входил, и чтобы можно было его подклеить. И подклеивала я это дело вот обычным суперклеем. Видите, это зубочистка. Если кто не знает о таком чудесном лайфхаке, вот видите, вот эти вот малюсенькие бутылочки, у них нет крышечек. Вот просто вставляете в зубочистку так хорошенечко туда, и все. И он живет, может жить неделями. Единственное, когда вот клеите, то есть нужно туда клей налить, вставить и дать полежать. Вот, то есть не крутите, потому что суперклей, он жидкий, или клей для этого еще есть, для... Сейчас покажу. Так и называется, для украшений клей. Смотрите, вот такой он есть. Этот тоже работает, клей, но он тоже жидкий, он как суперклей. Вот, то есть его нужно вот туда налить, засунуть жгутик и дать ему полежать. Потом подклеиваем другую сторону. Тоже вот подлили, дали полежать, а то он вытечет и вытечет на бисер. Вот. Ну, это как бы для тех, кто вдруг еще этим делом не пользовался. Вот, и оно клеится хорошо, держится там очень даже вот прекрасно. В общем, вот такой вот у меня получился чокер прекрасный. Смотрится вот обалденно. Смотрите, сделала я к нему такие вот маленькие. Сама себя сижу, хвалю, конечно. Ну что ж, если сам себя не похвалишь, кто ж похвалит. И сделала к нему такие вот маленькие сережечки. Сережечки, они идут просто на основе, то есть это как такие плоские гвоздики. И вот здесь, знаете, лайфхак такой. Видите, они двусторонние. Просто плетете два вот таких треугольничка и их вот связываете. Вот, и чтобы они, то есть их можно просто вот надеть, этот треугольничек, да, на вот этот, на основу, но он тогда будет немножко вот болтаться, потому что он как носок, он вот может крутиться, да. То же самое, клеем подклеиваете, просто когда вставляете, вот так вот кладете свою основу, берете этот треугольничек и промазываете вот здесь основу немножко клеем, надеваете треугольничек, даете застыть.
И дальше уже второй треугольничек подшиваете на ней. Дайте знать, если кому-то интересно, как сделать вот такие вот миниатюрные сережечки, я с удовольствием сделаю мастер-класс. Напишите, если вам интересно. Вот. Я просто не знаю вообще, кому-то это интересно или нет. То есть интересно, сделаем вместе. Сделала я еще вот такие сережки я сделала. Это, знаете, это не совсем то, что я ношу, но вот захотелось. Мне очень нравится восточный стиль. Очень-очень. Простор для фантазии огромный. Это вот старое золото. Обожаю этот цвет тоже. Видите, рондели, гематит. Вот эти вот швензы классные. Тоже такие прям восточные очень. А вот эти камушки это рубины. Это я тут на eBay нашла рубины. Микс, в общем, был рубины, сапфиры, изумруды. Сейчас вот покажу. Вот, видите, они такие вот непрозрачные, да, вот, грубо обработанные. Сапфирчики, вот они, изумруды, рубины, да. Вот. Брала я их с eBay. Вот, из Индии. То есть это не ювелирного, понятное дело, качества, поделочного качества камни. Ну, мне они понравились. Их вот можно вклеивать, можно в эпоксидку, да, можно их обшивать, можно их в оправу вставлять. Вот, ну, мне они понравились. Вот такие вот камни. Так, еще смотрите, что я тут сделала. Делала я вот такую брошечку медуза. Я делала таких 3 морских брошки: морской конек, черепашка и медуза. Вот конька и черепашку у меня забрали быстренько, а вот медуза еще лежит. Видите, тут у меня жемчуг в ней, бисер, эти цепочки с кристаллами, да. Край мне понравилось обшивать этими пайетками, так прикольно получается, в общем-то. Немножко, конечно, геморно, но хорошо. В общем, пайетки еще у меня такие малюсенькие, 2 миллиметра, но, в общем, обшила. Короче, да, вот такая вот серебряная медуза у меня. Видите? Вот эти щупальца немножко болтаются. Я вот, мне как бы нравятся брошки вот с болтающимися вот этими вот элементами тоже, но я как-то вот, почему-то вот здесь мне захотелось сделать только умеренно болтающиеся щупальца. В общем, и смотрите, я тут сочинила для них сережки. Сейчас, неудобно. Смотрите, такие медузки, сережки. В общем, вот такие. Смотрите. Ну вот медузки, чем не медузки, а? Мне кажется, медузки. Очень даже. Смотрите, вот она, вот эта шапочка, и вот они щупальца. Тут они уже болтаются. В общем, серьги эти делаются это элементарно. Это нужна вот такая вот основа для браслетов. Сейчас вот такая вот, видите, как замок вот этот, да? Тут большой. Вот он открывается тут, да? И вы туда просто вот вставляете эти свои стразовую цепочку. Нарезаете и вставляете. Потом закрываете. Ну и дальше, собственно, все. То есть очень, очень просто. Вот знаете, это сережки за 5 минут буквально. Смотрятся они, кстати, очень эффектно. Вот. Можно, конечно, менее блестящую цепочку туда поставить, и она будет смотреться менее, ну, в общем, менее броско. Вот. Но мне, в общем-то, понравилась такая идея. И мне очень понравилось, как они вот выглядят. Такие вот медузы. В общем, вот такой вот у меня набор. Медуза и медузки. Так. Это медуза и медузки. Ну что. И еще доделала я звездочку вторую. Что-то как-то так села и доделала, знаете. А вот сережки. Это звезды. Вот они. Бисер, господи, Тоха 11 и Делика. Вот. И вот в чем их интерес-то, они ведь 3D. Вот. Как я уже говорила, такие вот делают подвески. В общем-то, когда я смотрела мастер-класс, там, собственно, вот женщина делала подвеску. Но мне не понравилось, как эта подвеска смотрится, потому что она 3D, и она на груди как-то странно перекатывается. И как чокер ее не так, и, в общем, нужно что-то более плоское для подвески, вот честно.
А вот, в общем, я ее взяла, надела на швенцу, и мне показалось, так классно они смотрятся. Ну, не показалось, они действительно смотрятся классно. Вот такая цветовая гамма, знаете, ну, и мне кажется, и блондинки, но к темным волосам очень хорошо, потому что видно, они белые, и вот очень-очень видно на фоне темных волосов. Смотрится классно, они легкие, очень легкие. Вот несмотря на то, что они, ну, сами видите, такие крупные, объемные, они очень-очень легкие получаются. Плетутся не то чтобы сложно, просто долго. То есть нужно сделать 5 элементов вот, по количеству лучей, и потом их вот собрать вместе, сшить. А элементы эти делаются как бейлы. Если, вот тоже напишите, если кому-то очень интересно, как сделать такую звезду, я сделаю вместе с вами, сделаю мастер-класс как-нибудь. Что, смотрите, сегодня хочу сделать еще одно украшение в этот свой такой комплект медузий. Хочу сделать кольцо. Вот такое вот оно мне, видите, морское, жемчужное колечко. Делается оно просто, быстро. Материалы, в общем-то, композиция на ваш вкус. Если хотите, вот такое оно. Если хотите посмотреть, как делается такое кольцо, оставайтесь со мной. И я оставлю ссылки на некоторые материалы под видео, как обычно. Видите, вот такая основа и вот такое вот. То есть основа такая из двух частей, да? Такой вот ситечко, такой, ну, как ежик, что ли. Кольцо будет у меня тоже вот к этой медузе. Вот. В общем, сейчас будем делать. Понадобятся пины. Есть такие коротенькие, вот они. Понадобятся подлиннее пины. Сейчас я туда выложу серебристые. Разные бусины. У меня тут серебристые есть, жемчужинки, еще жемчужинки. Ну, в общем, разные. Я сейчас подостаю. И вот такие прозрачные бусинки. Сейчас я их достану и будем крутить. Ну вот, смотрите, достала я свои вот эти материалы. Вот они, пины. Пины лучше сюда такие гибкие. Вот. Понадобятся такие вот круглогубцы и понадобятся кусачки. Сейчас. Вот у меня вот такие. В общем, сейчас будем крутить. В общем, здесь удобно, видите, что можно крутить на вот этой вот основе, потом ее просто вставить, зажать и все. Ну, сейчас начнем. В общем, начинать буду от центра и вот по кругу. И оно как бы его, я не знаю даже, как бы его сильно-то объяснить-то и не надо ничего. Просто берем и крутим. Вот сейчас. Видите, надо. Ну что, тут получается, тут смотрите, вот хочу я взять вот такой шарик, да, сделать первый. Пин проходит через дырочку, потому что отверстие крупное. Вот я хочу это отверстие как-то прикрыть. Сейчас вот придумаю, чем пробую чуть по-другому. Вот так. Эти, кстати, красивые очень бусинки. Так, ну что, я ее сейчас сюда вот так вот, видите, просто вставляете. С другой стороны можно это немножко подрезать, этот пин, и вот просто его закручиваете и затягиваете этого товарища. Как-то так. Ну вот, получается вот так. И сейчас таким же способом просто вот будем делать такой панно. Вот. Затягиваем хорошенько. Ну вот. Сейчас будем дальше придумывать и затягивать. Так, что у нас тут? Сейчас сделаем вот эту вот. Я хочу такие крупненькие сделать сначала элементы, а потом уже помельче. Хочу сделать звезду морскую вот сюда поставить. Да, сейчас тоже обрезаю немножко.
техника вообще вот как бы совершенно простая. Просто закручиваю. Вот. Собственно, поэтому вот этот пин хорошо, когда он такой гибкий, потому что его можно просто закрутить. Вот звезда. Видите, сейчас будем собирать икебану вот на этой основе. Так, такая бусинка. Я вот делаю сначала вот эти крупные элементы на длинных пинах, потом я сделаю уже мелкие элементы на коротеньких пинах. Ну, по крайней мере, такой план. Сейчас, наверное, еще парочку хрустальных и дальше маленькие бусинки буду уже делать. Так, теперь что я хочу? Еще одну хрустальную покрупнее. Вот смотрите, вот видите, то есть он такой вот ежик, да? И вот с обратной стороны, видите, просто закручено. Так, видите? Сейчас вот надо его сюда вставить и вот эти вот зажать. Это... Кстати, так вот нетривиально, я бы сказала. Делаем-то плотно вот здесь, но потом нужно умудриться как-то вот поджать вот эти вот вещи. Вот. Это получается как раз таки нетривиальная задача. Вот. Что она настолько вот здесь плотно сидит, что... Поэтому, кстати, вот оно может немножко вот здесь болтаться, ну вот, потому что его нужно чуть-чуть так-то подвинуть, чтобы оно можно было его вообще закрыть. Вот, зажала я вот эти вот штуки, вот так. Вот так оно смотрится, это кольцо. Сейчас давайте наденем. Так оно смотрится на руке. Мне нравится. Если вам нравятся ну, такие покрупнее кольца коктейльные, вот хороший вариант. Очень быстро, сами видели, делая все это на камеру. Вот. Делается быстро, 15 минут и готово, да. Смотрится аккуратно. Вот, если так хорошо подкрутить, то держится хорошо. Вот. Все. В общем, такое кольцо у меня получилось. Вот оно прям вот к моим медузам, знаете. Так я довольна. Так я довольна этим комплектом. Очень-очень довольна. Ну, в общем, я надеюсь, что вам понравился этот маленький мастер-класс. Большое спасибо за внимание. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. До свидания. Увидимся с вами в следующем видео.